Снова Виктор. Расскажите нам, как разжечь костер из сырых дров. Для этого вам понадобится бумага формата А4, возможно, что-то другое. Спички. Сырые? Сырые, возможно, но не нужно. Делаем легкое одно движение. И у вас уже имеется огонь. Огонь кидаем в костер. И оп, Все горит. Всё горит. Обалдеть. Все. Подписываемся, лайки. Будет новое видео.